В 2017 году начали заниматься строительством. Это был, скажем, заброшенный э, подвал. Мы его начали э, переделывать, доводить, доводить до ума. Одной из э, локаций, получается, центра Поруч стала э, кофейня. У кофейне Поруч вот, социальный компонент как раз – это и поддержка самого центра э, ветеранов. 80% прибыли до карантина э, и шло, и шло, и шло на, на поддержку, на развитие центра. Кроме кофейни, у нас также еще дополнительные локации есть. Поруч, ну, наверное, вот одна из немногих организаций. Ну, я во всяком случае не знаю много организаций, которая умудрилась сплотить вокруг себя как активную часть ветерана, так и неактивную. Зачастую ветеран, возвращаясь в мирную жизнь, не находит себя. Ну и последствия отсюда – это и алкоголизм, и наркомания, и просто депрессия. Твоя команда, твои друзья, соратники, побратимы, коллектив, который тебя окружает, и с которым ты идешь к этой намеченной цели, которая есть. Потому что окружающие люди – это самый главный, наверное, мотиватор работать. Если бы самостоятельно бы действовал, то, скорее всего, бы уже давно бы выдохся. Ветеран просто это, по большому счету, человек, которым не безразлична была судьба своей страны. Это люди с определенными ценностями, когда своя жизнь вторична по отношению к жизни государства там, или семьи. И, я думаю, для государства это очень важно. И, соответственно, он больше пользы должен в правильном русле тогда нести уже громаде там, или государству в целом.